Привет, друзья! Стихия не знает границ. Землетрясения, штормы, наводнения – все это происходит прямо сейчас по всему миру. И то, что вы увидите сегодня, не кадры из фильма. Это реальность последних суток. Ну а мы начинаем. На юго-западе Турции, особенно в провинции Мугла и районе Бодрум, прошли сильные ливни. В отдельных районах Бодрума количество осадков достигало 45 мм, что способствовало быстрому развитию паводковой ситуации. Многие улицы, особенно в прибрежных районах Тургут-Рейс и Гюмбет, превратились в реки и озера. Уровень воды местами достигал 1 метра. Тысячи автомобилей встали в пробках. Транспортное движение оказалось парализовано. Некоторые автомобили унесло бурными потоками воды. В результате наводнения пострадали жилые дома, коммерческие объекты, магазины и кафе. Сообщалось о подтоплении подвальных и первых этажей, гаражей и технических помещений. В целях безопасности жителям некоторых районов пришлось даже временно покинуть свои дома. Власти объявили чрезвычайное положение и направили на ликвидацию последствий непогоды в пострадавшие районы экстренные службы. В свою очередь, местные жители выражают недовольство, отмечая, что сталкиваются с подобными проблемами ежегодно, и призвали власти принять превентивные меры. В субботу вулкан Килауэа на Гавайях возобновил свою активность, начав 38-й эпизод извержения. Извержение началось в 08:45 по гавайскому времени из северного жерла. За 15 минут фонтаны быстро поднялись с 15-30 метров до более чем 60 метров. Почти сразу меньшие фонтаны появились из южного жерла и достигли высоты более 30 метров. Активность стремительно нарастала, и фонтаны из южного жерла в итоге достигли высоты более 370 метров. Потоки горячей пемзы и лавы привели к уничтожению камеры прямой трансляции. Кадры, снятые камерой до ее гибели, показали интенсивность извержения и опасность нахождения вблизи активных зон. В результате извержения шлейф пепла достиг высоты около 6000 метров над уровнем моря. Гавайская вулканическая обсерватория сообщила, что вся текущая активность ограничивается кратером Хале-Мау-Мау в пределах закрытой для публики территории национального парка вулканов Гавайев, и угрозы для жилых районов или коммерческих аэропортов острова нет. Уровень опасности для вулкана и авиации остается на оранжевой отметке. В Австралии только начался летний сезон, а в провинции Новый Южный Уэльс уже бушует более 75 лесных пожаров. Самый разрушительный пожар вспыхнул в Кулвонге, небольшом пригороде центрального побережья, примерно в 50 километрах к северу от Сиднея. К вечеру субботы огонь, распространившийся на площади 48 гектар, уничтожил как минимум 12 домов, включая жилые комплексы на Гленрок-Парейд и Лара-Стрит. Служба сельских пожарных выдала экстренное предупреждение для районов Фиганс-Бэй и Уай-Уэй, где проживает более 350 тысяч человек, призывая жителей немедленно эвакуироваться. Более крупный пожар бушует в Буладеле на среднем северном побережье. Пожар начался в четверг и охватил уже более 2800 гектар территории, уничтожив 4 дома в районе Кроуфорд-Ривер. Огонь бушует по обе стороны Тихоокеанского шоссе, движение там перекрыто на 100-километровом участке. Приостановлено также движение поездов на центральном побережье Ньюкасла. Пожарные продолжают работать в условиях повышенной опасности, пытаясь взять ситуацию под контроль на фоне сохраняющейся жаркой и сухой погоды по всему штату. Друзья, если вы хотите быть в курсе самых важных событий и не пропускать наши выпуски, подпишитесь на канал. Так вы точно не пропустите ничего важного.
Сильные дожди и последовавшие за ними наводнения обрушились на северо-восточные районы и Ливии. По данным Ливийского национального центра гражданской обороны, дожди продолжались около 6 часов. За это время выпало от 50 до 70 миллиметров осадков. Особенно сильно пострадал от стихии второй по величине в стране город Бенгази. Хлынувшие потоки воды затопили несколько кварталов города. Сильно пострадали районы, расположенные на пути паводковых вод. 200 домов остались без света. На дорогах возникли заторы, растянувшиеся на 10 километров. Власти объявили чрезвычайную ситуацию и оперативно направили в пострадавшие районы аварийные и экстренные службы. Проводились спасательные операции, исключая эвакуацию семей, чьи дома оказались подтоплены. Для откачки воды, прочистки водоотводов и расчистки дорог бригады задействовали тяжелую технику. Хотя основной проблемой для региона стали масштабные наводнения и паводки, вызванные ливнями, в самой столице Триполи прошел сильный град, который в отдельных местах слоем льда покрыл улицы. Непогода сопровождалась сильными порывами ветра, превышающими скорость 70 км в час и крайне интенсивными осадками. Град также повредил крыши, окна зданий и десятки автомобилей. Сообщалось о подтоплении некоторых жилых домов и больниц в регионе, а также закрытии основных автомагистралей в Триполи и его южных частях из-за скопления воды. Ливийская метеослужба предупреждает о продолжении осадков в регионе до 8 декабря. В пятницу в алжирском городе Тизи-Узу была успешно проведена сложная спасательная операция по эвакуации 3 человек, которые оказались заблокированы посреди русла реки Оэд-Сибау. Инцидент произошел в районе Тимизар-Лагбар. Причиной стало резкое и неожиданное повышение уровня воды в реке, вызванное сильными дождями и наводнениями, обрушившимися на регион. Спасателям гражданской обороны Алжира пришлось действовать в крайне сложных и опасных условиях. Сильное течение реки, труднодоступный рельеф местности и неблагоприятные погодные факторы, серьезно осложнявшие спасательную операцию. Благодаря слаженным и профессиональным действиям экстренных служб, которые работали на месте происшествия в течение нескольких часов, все пострадавшие были благополучно эвакуированы в безопасное место. В городе Табук, расположенном на северо-западе Саудовской Аравии, в районе Эш-Шараф, на дороге неожиданно возник крупный провал грунта. К счастью, никто не пострадал. По предварительной информации, причиной образования провала стали обильные дожди и наводнения, которые наблюдались в Саудовской Аравии в последние месяцы. Перенасыщение почвы водой и растворение известняковых пород подземными водами типично для 60% территории Саудовской Аравии. Исследования Саудовской геологической службы подчеркивают, что в Табуке, как и в других северных регионах, частота возникновения таких провалов дополнительно увеличивается из-за чрезмерной добычи грунтовых вод для сельского хозяйства и промышленности. В пятницу город Петролина, расположенный в бразильском штате Пернамбука, столкнулся с последствиями мощного вечернего ливня, который привел к значительным подтоплениям и транспортному коллапсу. По данным Агентства водных ресурсов и климата Пернамбука, интенсивность осадков в отдельных районах города достигла 60 миллиметров. Такой объем воды за короткий период времени быстро переполнил городскую инфраструктуру, создав серьезные трудности для жителей. Масштабные подтопления и заторы на дорогах были зафиксированы по всему городу. Особенно сильно пострадали жилые и коммерческие районы, включая центр, Вилла-Эдуарду и Сан-Жозе. В районе Вилла-Эдуарду из-за непогоды даже пришлось эвакуировать всех посетителей спортзала.
На ключевых городских автомагистралях было парализовано транспортное движение. Площадь возле автовокзала полностью ушла под воду. Ливень нанес ущерб не только дорогам, но и коммерческим объектам. В одном из торговых центров из-за протечки обрушилась часть гипсового потолка. Служба гражданской обороны и пожарные команды оперативно приступили к ликвидации последствий непогоды. Местные власти взывают к жителям с призывом проявлять максимальную осторожность и избегать затопленные зоны. 6 декабря в удаленном районе на границе между американским штатом Аляска и канадской территорией Юкон произошло мощное землетрясение магнитудой 6,8, которое ощутили жители обеих стран. По данным Геологической службы США, эпицентр подземных толчков располагался в малонаселенной местности, примерно в 96 километрах к северо-востоку от небольшого города Якутат на Аляске и в 243 километрах к западу-юго-западу от Уайтхорса в Канаде. Землетрясение было неглубоким, его очаг залегал на глубине около 10 километров, что способствовало сильному ощущению толчков на поверхности. За основным событием последовала серия авторшоков. Наблюдатели зафиксировали несколько значительных повторных толчков магнитудой 5,2, 5 и 4,8. Тряску ощутили в столице Аляски Джуна и столице Юкона Уайтхорсе. Тем не менее, по предварительным данным от местных властей и экстренных служб, сообщения о пострадавших или значительном материальном ущербе по обе стороны границы не поступало. Национальный центр предупреждения о цунами сообщил, что угрозы возникновения цунами после этого сильного землетрясения не было. Друзья, на этом наш выпуск завершен. Будем рады видеть вас снова. Подписывайтесь и до встречи завтра в новом выпуске.